Вы когда-нибудь задумывались, почему каждое утро у вас появляется эта неприятная густая слизь? Для многих пожилых людей это далеко не просто временное неудобство. Со временем это становится постоянной привычкой. Кашель, очищение горла, ощущение давления в груди. При этом большинство склонны списывать все на возраст или на затянувшуюся простуду. Однако вот в чем удивительный факт. Постоянное образование слизи – это не просто естественное проявление старения. Зачастую это способ организма подать сигнал тревоги. Если игнорировать эти симптомы или пытаться лечить их неправильными методами, можно только ухудшить ситуацию. Поэтому именно эта информация способна стать важным шагом к улучшению вашего самочувствия, а возможно и общего состояния здоровья. Сегодня мы разберем 5 основных причин, по которым пожилые люди регулярно сталкиваются с кашлем и обильным выделением слизи. Здесь не будет домыслов. Только проверенные медицинские данные, о которых многие даже не подозревают. К концу видео вы поймете, что именно может провоцировать эту проблему, а также узнаете, какие шаги стоит сделать, чтобы облегчить состояние уже сейчас. Если вам от 55 до 85 лет и вы устали начинать каждый день с кашля и слизи в горле, это видео создано специально для вас. А если подобного у вас нет, возможно, эта информация будет полезна вашим близким. Оставайтесь с нами, ведь то, что вы услышите в ближайшие минуты, может, наконец, прояснить ситуацию и дать необходимые инструменты для изменений. Итак, приступим. Первая причина связана с постназальным синдромом, при котором слизь стекает по задней стенке глотки из-за возрастных изменений в носовых пазухах. Это одна из самых недооцененных проблем, из-за которой пожилые люди постоянно страдают от кашля и накопления слизи. С возрастом слизистая носовых проходов становится более сухой. Крошечные волоски, называемые ресничками, которые раньше обеспечивали самоочищение носа от раздражителей, замедляют свою активность. В результате слизь, которая должна выводиться наружу, начинает стекать по задней стенке глотки. Этот процесс известен как постназальный дренаж. Несмотря на кажущуюся безобидность, ощущения совсем иные. Представьте, что каждое утро вы просыпаетесь с зудом и першением в горле, кашляете, сглатываете, но дискомфорт остается. У одних это вызывает сухой кашель, у других – ощущение необходимости откашляться из-за накопившейся слизи. Что особенно неприятно, это не та слизь, которая возникает при простуде или гриппе. Она не исчезает за 1-2 недели, а может продолжаться месяцами и даже годами. Многие пожилые люди просто воспринимают это как неизбежный спутник старения. Однако на самом деле, хотя возраст играет роль, вы не бессильны. Чаще всего постназальный синдром усугубляется дополнительными факторами. Центральным отоплением в холодное время года, сухим воздухом в спальне или даже ночным кислотным рефлюксом. Некоторые пожилые люди, с которыми я общался, замечали, что их утренняя слизь полностью исчезала после того, как они изменили условия в доме. Рекомендуется применять увлажнитель воздуха рядом с кроватью или спать с небольшой приподнятой подушкой. С психологической точки зрения постназальный дренаж способен провоцировать постоянное чувство усталости и раздражения. С утра вы не начинаете день с ароматного кофе, а вынуждены очищать горло. В обществе становится неудобно, приходится извиняться за хронический кашель или сиплый голос. Постепенно это подрывает уверенность в себе и ощущение нормальности. Я знаю пожилую женщину из Подмосковья, которой около 80. Она перестала посещать церковные службы и клуб общения пенсионеров, чтобы не быть той самой, кто снова будет кашлять. В этом проявляется глубокий аспект, касающийся человеческого достоинства в преклонном возрасте. Когда тело вырабатывает слизь, ощущающуюся как тяжелая, липкая и неприятная, возникает тихое чувство стыда. Об этом мало говорят, пытаются скрывать проблему, делая вид, что все нормально. Но на самом деле это имеет огромное значение. Начинать утро с ясной головой, легкостью дыхания и без дискомфорта задает правильное настроение на весь день. Вы заслуживаете заслуженный комфорт с самого утра. Если вы уже долго страдаете от утренней заложенности, задумайтесь. Возможно, это постназальный синдром.
Слишком сухой ли воздух в вашей комнате? Не применяете ли вы назальные спреи, которые усугубляют состояние? Начните с внимательного изучения окружающей среды, ночных привычек и даже рациона питания. Вас может поразить, как простые изменения, например, чашка теплой воды с лимоном по утрам или улучшение влажности в помещении, способны улучшить состояние и вернуть комфорт дыханию, что положительно скажется на общем самочувствии и настроении. Состояние в спальне может существенно повлиять на общее положение дел. Продолжаем. Следующий фактор часто оказывается прямо у вас под руками, но мало кто связывает его с избыточным количеством слизи. Причина вторая – скрытый кислотный рефлюкс. Это то, что обычно удивляет пожилых людей. Слизь, которую вы регулярно откашливаете по утрам, вовсе не обязательно связана с проблемами легких или носовых пазух. На самом деле, она может исходить из желудка. Именно так. Кислотный рефлюкс, который врачи иногда называют тихим, является одной из самых распространенных скрытых причин хронического образования слизи у тех, кому за 60. В отличие от привычного ощущения жжения, этот вид рефлюкса не вызывает дискомфорта в груди. Вместо этого небольшое количество желудочной кислоты поднимается по пищеводу ночью, раздражая ткани, вызывая воспаление голосовых связок и провоцируя организм на выработку слизи в защитных целях. Что делает этот вид особенно обманчивым? Он не проявляется как классический рефлюкс. Никакой острой еды накануне, не было тяжелого ужина, а есть только постоянное ощущение необходимости очистить горло. Иногда голос по утрам звучит хрипло, иногда появляется чувство комка или напряжения в горле. Многие списывают это на аллергию, хотя на самом деле организм старается залечить микроповреждения, которые вы даже не замечали. Этот тип рефлюкса становится все более распространенным с возрастом, так как клапан между желудком и пищеводом ослабевает. Кроме того, когда вы ложитесь горизонтально, сила гравитации уже не препятствует подъему кислоты вверх. Каждый такой эпизод провоцирует усиленную выработку слизи организмом, что и вызывает неприятные ощущения по утрам. Слизь будто пожарный, который льют воду на пламя. Я знал женщину из Нижнего Новгорода, звали ее Тамара Алексеевна, ей было 68 лет. Она была убеждена, что страдает хроническим бронхитом. В течение многих месяцев каждое утро она откашливалась. Врачи исключили инфекцию, легкие у нее были чистыми. Но когда она начала спать с приподнятой головой и перестала есть за 3 часа до сна, вся слизь исчезла сама по себе. Оказалось, что причина была вовсе не в бронхите, а в тихом кислотном рефлюксе. Теперь хочу поговорить о том, о чем редко открыто говорят. О чувствах. Когда вы не можете понять, почему ваш организм продолжает так реагировать, вы начинаете испытывать беспомощность. Кажется, что вы все делаете правильно. Правильно питаетесь, не замерзаете, отдыхаете, но каждое утро все равно портит этот неприятный кашель и слизь. Еще больнее, когда люди вокруг не понимают и думают «просто возраст». Поэтому вы перестаете объяснять, прекращаете задавать вопросы и со временем теряете надежду на улучшение. Но вы заслуживаете другого. Если вам знакомо это состояние, попробуйте выполнить несколько простых рекомендаций. Поднимите изголовье кровати на несколько сантиметров. Откажитесь от поздних перекусов, особенно кислых продуктов вроде помидоров или цитрусовых. Вместо тяжелой еды вечером выпейте теплый чай с имбирем. И самое важное – обсудите с врачом не только изжогу, но и возможность тихого рефлюкса. Ведь иногда решение не в новом препарате, а в более разумных привычках. Если вы досмотрели до этого момента и если вы находите эту информацию полезной, напишите в комментариях цифру 2, чтобы я понимал, что вы с нами. Если вы еще не оформили подписку, советую подписаться и включить уведомления, чтобы не пропустить новые полезные видео. Ваша поддержка вдохновляет нас создавать полезный и мотивирующий контент. А теперь перейдем к следующему пункту. Третий фактор – тухо, сухой воздух в комнате. Кажется, что слизь скапливается лишь при простуде или из-за влажной погоды, но для многих пожилых людей ситуация другая. Слизистая становится более активной, когда воздух очень сухой, особенно в помещении.
Теперь задумайтесь, в каких условиях живет большинство пожилых людей в России. Зимой в отапливаемых квартирах, летом в помещениях с кондиционерами. И то, и другое сильно сушит воздух, раздражая нос и горло. Тогда организм делает единственное, что умеет. Начинает усиленно вырабатывать слизь для защиты нежных тканей. Это может показаться странным, ведь мы привыкли думать, что сухой воздух вызывает сухость в носу. Но дело в том, что высыхание слизистых воспринимается организмом как микроповреждение, словно небольшой ожог внутри. В ответ тело насыщает ткани слизью, чтобы устранить раздражение, увлажнить поверхности и задержать пыль с аллергенами. Чем дольше вы отдаете время помещению с таким воздухом, особенно ночью, тем выше вероятность проснуться утром с заложенным носом, ощущением комка в горле и желанием откашляться. Мне вспоминается один мужчина, Владимир Алексеевич, 72 года, Житель Воронежа долгое время мучился от густой утренней слизи. Более года он испробовал разные методы. Принимал антигистаминные препараты и исключил из рациона молочные продукты, даже заменил зубную пасту, полагая, что причина может быть в аллергии. Однако слизь не исчезала. Однажды зимой его дочь подарила ему увлажнитель воздуха. Уже через неделю количество слизи уменьшилось в 2 раза, а спустя 2 недели полностью пропало. Это ярко показывает, насколько сильно сухой воздух влияет на наше самочувствие. Мы его не видим и не ощущаем напрямую, но организм постоянно борется с его воздействием, используя все доступные средства. Особенно заметен этот эффект у пожилых людей, потому что с возрастом слизистые оболочки становятся суше, кожа теряет упругость. Уровень влаги в организме снижается, а способность регулировать баланс влаги ухудшается. К этому добавляются препараты – антигистамины, лекарства от давления и мочегонные средства. Все они способствуют усиленной сухости тела. В итоге формируются условия для появления густой и липкой слизи, которую трудно удалить. Такая ситуация вызывает сильный дискомфорт и раздражение. Вечером состояние может быть нормальным, человек не болеет и не испытывает никаких проблем. Но утром появляется кашель, першение в горле, чувство стеснения, что портит планы и мешает общению, порой заставляя избегать звонков и встреч. А многие даже не предполагают, что простое средство, возможно, стоит у них дома или в аптеке небольшой увлажнитель воздуха. Поэтому, если вы замечаете, что просыпаетесь с неприятной слизью и не понимаете причины, взгляните вокруг. Установлен ли у вас в спальне увлажнитель? Может, стоит поставить рядом с батареей миску с водой? Не забывайте пить воду перед сном и сразу после пробуждения, чтобы помочь организму сохранить влагу и избавиться от неприятных симптомов. Такие, на первый взгляд, незначительные детали могут кардинально повлиять на ситуацию. Если организм чувствует поддержку, ему не приходится бороться с проблемой с такой силой, и тогда слизь исчезает сама по себе. 4-я причина – это тихий кислотный рефлюкс. Многие пожилые люди каждый день утром откашливают слизь именно из-за этого недооцененного явления. Когда слышишь слово «рефлюкс», чаще всего вспоминаются жжение и дискомфорт после плотного ужина. Но тихий рефлюкс совсем другой. Он коварный и не всегда проявляется болевыми ощущениями. Обычно он атакует ночью в положении лежа, поднимаясь по пищеводу и вызывая воспаление, раздражение и, как следствие, образование слизи. Когда человек лежит, желудочная кислота может незаметно подниматься вверх, доходя до горла или голосовых связок, а тело в ответ начинает активно выделять слизь, чтобы защитить чувствительные ткани, нейтрализовать кислоту и восстанавливать повреждения. Именно поэтому вы часто просыпаетесь с неприятным комком в горле или с липким ощущением, которое не проходит. Скорее всего, это проявление тихого рефлюкса. К сожалению, многие пожилые списывают такие симптомы на возраст или аллергию и не обращаются к врачу, не устраняя истинную причину. Этот вид рефлюкса особенно распространен среди тех, кто старше 60 лет, потому что мышца, отвечающая за удержание кислоты в желудке, нижний пищеводный сфинктер, с годами ослабевает.
А если дополнительно вести малоподвижный образ жизни или неправильно питаться, ситуация только ухудшается. Поздними вечерними часами создаются благоприятные условия для возникновения определенных симптомов. Мне довелось беседовать с женщиной по имени Елена Андреевна. Ей 68 лет. Она из Санкт-Петербурга. Она поделилась, что очищала горло от 40 до 50 раз за день, обращалась к лор-врачу, сначала думала, что это аллергия, потом предполагала, что это может быть затянувшаяся простуда. Однако вопросы о ее вечерних привычках, таких как поздний ужин, лежание сразу после еды и охрипший голос по утрам, помогли расставить все точки над «и». Когда она стала ужинать раньше, поднимала голову с помощью дополнительной подушки и исключила продукты-провокаторы, например, помидоры и шоколад. Излишняя слизь почти исчезла. Психологический аспект тоже очень важен. Тихий рефлюкс не воспринимается как серьезная пищеварительная проблема, поэтому многие пожилые люди оказываются в замешательстве и ощущают беспомощность. Им непонятно, почему голос звучит будто заложенным, они опасаются рака горла или хронической инфекции. Самое печальное, что они начинают стесняться разговаривать с окружающими, постоянно прокашливаются, застревают на середине предложения, а порой и вовсе избегают общения. Но стоит лишь осознать, что происходит на самом деле, как контроль возвращается в ваши руки. Это не неизбежный возрастной признак, это физиологическая реакция организма на раздражитель. Несколько простых изменений, к примеру, приподнятая подушка, отказ от кислых продуктов на ночь и правильные промежутки между приемами пищи обеспечивают горлу долгожданный отдых. Если каждое утро вы просыпаетесь с охрипшим голосом, знайте, что есть эффективные способы улучшить свое состояние. Со слизью и никакие иные причины не подходят, просто задумайтесь над несколькими вопросами. Во сколько часов я ужинал вчера? Лег ли я спать сразу после еды? Употреблял ли что-то острое или кислое? Это не просто привычки, а важные сигналы. Иногда наиболее серьезные трудности вызваны не тем, что мы чувствуем, а тем, что остается незамеченным. Если вы все еще смотрите это видео и находите его полезным, напишите в комментариях цифру 4, чтобы я понимал, что вы с нами. Если же вы еще не оформили подписку, настоятельно рекомендую подписаться и активировать уведомления, чтобы не пропустить последующие выпуски. Ваша поддержка помогает нам создавать качественный материал, который информирует и вдохновляет вас. А теперь перейдем к следующей причине. Причина номер 5 – сухой воздух и недостаточная влажность. Воздух, которым вы дышите, особенно в помещении, где проводите много времени, может незаметно навредить вашим легким, горлу и способности дышать свободно. Одна из самых распространенных, но часто недооцененных причин, по которой у пожилых людей часто появляется слизь, связана с сухостью воздуха в комнате. Кажется безобидно. Но если в воздухе мало влаги, дыхательная система реагирует, и, к сожалению, не лучшим образом. С возрастом слизистые оболочки в носу, горле и бронхах становятся более чувствительными. Они хуже удерживают влагу и тяжело переносят сухой воздух. Когда воздух слишком сухой, слизистые начинают выделять избыточное количество слизи для защиты. Организм просто пытается защититься. Внутренние поверхности слизистых оболочек нуждаются в увлажнении, но в конечном итоге это способно вызвать заложенность и кашель. Именно поэтому многие пожилые люди зимой или при постоянно работающем кондиционере начинают чаще очищать горло и кашлять. Однажды я навещал своего давнего друга Бориса Павловича, бывшего директора школы, которому было около 78 лет. Каждое утро он сидел у окна с чашкой кофе и коробкой салфеток, регулярно кашляя и прочищая горло, будто по привычке. Сначала я думал, что дело в возрасте, потом заподозрил аллергию. Когда он отправился к дочери в Сочи, где климат более влажный, кашель почти полностью исчез. Причина оказалась в том, что воздух в его квартире был излишне сухим. Борис Павлович приобрел увлажнитель воздуха для спальни и еще один для гостиной, благодаря чему ситуация значительно улучшилась. Количество кашлевых приступов утром сократилось с 30 до 1-2.
Сухой воздух влияет даже на свойства слизи в организме. Вместо того, чтобы быть жидкой и легко выводимой, она становится густой и липкой, прилипает к горлу и оседает в легких, что затрудняет ее удаление. Это не только вызывает постоянное желание прочищать горло, но и повышает риск возникновения респираторных заболеваний. Густая слизь способна задерживать бактерии и пыль, создавая идеальные условия для развития болезней в дыхательных путях. Множество пожилых людей даже не замечают, как все это происходит. Зимой работающее отопление и летом кондиционеры истощают влагу в воздухе. К этому добавляются закрытые окна, вентиляторы и плохая вентиляция. В результате возникает своеобразный рецепт постоянного раздражения и дискомфорта. Неприятные ощущения в горле могут преследовать человека на протяжении всего года. То, что кажется уютным и надежным гнездышком, на самом деле может ежедневно вызывать дискомфорт и провоцировать нежелательные симптомы. К тому же не стоит забывать и об эмоциональной стороне проблемы. Жить с постоянным кашлем и ощущением застоявшейся слизи – это не только физические неудобства. Это еще и усталость, смущение, раздражение, отказ от общения и отказ от планов. Однако хорошая новость в том, что ситуацию можно улучшить. Иногда достаточно просто поставить чашку с водой рядом с отопительным прибором или использовать небольшой увлажнитель на тумбочке у кровати. Многие пожилые люди сталкиваются с раздражением и даже стыдом из-за частого прочищения горла. Такие люди начинают избегать телефонных разговоров, уменьшают количество встреч с близкими и порой начинают подозревать серьезные заболевания легких. Но на самом деле решение часто гораздо более простое, чем кажется на первый взгляд. Главное – улучшить качество воздуха вокруг вас. Хороший увлажнитель воздуха – регулярное употребление жидкости, присутствие комнатных растений, которые выделяют влагу, а также периодическое проветривание помещения, способны заметно улучшить самочувствие. Не потребуется покупать дорогие приборы или проходить сложные медицинские процедуры. Несколько простых и внимательных действий, направленных на ваше здоровье, способны привести к заметным улучшениям. Если вы замечаете, что по утрам часто кашляете или очень часто прочищаете горло, обратите внимание на обстановку вокруг. Прислушайтесь к тому, каким воздухом вы дышите. Ведь иногда самое большое облегчение приходит не благодаря лекарственным средствам и не в результате постановки диагноза. Настоящее облегчение наступает тогда, когда вы начинаете дышать качественно и свободно. Последнее, что я хочу вам сказать. Если вам когда-либо было неловко из-за постоянного прочищения горла, раздражения от бесконечной слизи или тревожили мысли о серьезных проблемах с легкими, знайте одну вещь. Вы не одни. И самое главное, вы не сломлены. Множество пожилых людей терпят этот дискомфорт молча, полагая, что это неизбежно с возрастом или что придется смириться. Однако, как мы сегодня убедились, за этим постоянным недомоганием стоят конкретные причины. И еще важнее, существуют реальные способы облегчить состояние. Когда вам 60, 70 или 80 лет, организм не кричит о беде, а посылает тихие сигналы. Это могут быть немного более частый кашель с утра или небольшое увеличение слизи после еды. Это не признак слабости, это голос опыта. Тело, которое прожило десятилетия, просит лишь чуть больше внимания, заботы и терпения. Каждая причина, которую мы рассмотрели сегодня, будь то постназальный синдром, гастроэзофагеальный рефлюкс, лекарства, сухой воздух или другие состояния, это способы, которыми организм обращается к вам за поддержкой. И хорошая новость в том, что всего несколько простых шагов помогут вам снова дышать свободно. Возможно, стоит обсудить прием лекарств с врачом, приподнять подушку во время сна, поставить увлажнитель воздуха рядом с кроватью или просто пить больше воды и меньше молочных продуктов. Каждое действие имеет значение, даже если оно кажется незначительным. Но самое важное, что я хочу, чтобы вы запомнили после просмотра этого видео, это то, что ваше тело заслуживает заботы, а изменения возможны в любом возрасте. Осознание того, что вы заслуживаете лучшего, помогает почувствовать себя значительно лучше.
Не стоит мириться с любыми неудобствами, воспринимая их как неизбежный элемент старения. Вы обладаете силой заботиться о себе, задавать правильные вопросы и вносить необходимые изменения, которые дарят комфорт и внутреннее спокойствие. Благодарим вас за то, что провели это время с нами. Нам очень важно узнать ваше мнение, поэтому оставляйте комментарии ниже, расскажите, что нового вы узнали и какой совет собираетесь применить в своей жизни. Ваши мысли действительно ценны для нас. Мы внимательно читаем каждое сообщение, и это придает нам силы двигаться дальше. Если это видео оказалось полезным, поставьте лайк, подпишитесь на канал и поделитесь им с друзьями. Ваша поддержка помогает нам создавать качественный контент, который вдохновляет и наполняет знаниями. Благодарим за просмотр и ждем вас в следующих видео.